Такое зрелище жуткое, но в то же время и завораживающее. Смерч. Вот он формируется, когда вода становится слишком теплая, вот свыше плюс 25 градусов. И передвигается быстро со скоростью до 240 км в час. А вращение в самой воронке свыше 300 метров в секунду. Представляете, какая жуткая картина? Вот. Возникает, конечно, на фоне на стыке холодного участка моря и теплого воздуха. Грозовой эффект имеет также.